нажал. А? Все нажал. С вами Макс на даче и Федя. Сегодня мы будем снимать третью часть про костры, потому что у нас выключилось, извините. Ну, бывает. У нас время просто ограничено. Первый раз нас выгнали отсюда. Во второй раз мы опять сюда пришли и наваляли здесь. Кто выгнал вообще нас? Ай, Максим, тут что-то не видно вот в теньке. Вот это. Короче, я Максим, а что меня только видно? Максим, а что меня только видно? Меня только видно. Так ты. А, ну это ты камеру развернул. Так, дай посмотреть. Ай, блин, так. Ты как это сделал? Ребят, смотри, продолжаем, я за сеном. Здрасте. Здрасте. Если что, меня видно, я здесь смотрю, как я буду выглядеть. Если что, я оператор. Ну да. Вот я набрал сено, и мы идем поджигать. Ай, да. Максим, аккуратней. Мы уже притащили кирпичей, все. Максим. Никогда это не повторял. Максим, а потом мы, кстати, будем снимать... Давай, Потом мы будем, кстати, снимать про... Знаешь что? Про как будем строить дом, базу тут. Ай. Аккуратней. Будем в ней прятаться, когда кто-то будет идти. От камер будем прятаться. Надо еще одну камеру посмотреть. Вот тут еще одна есть? Нет, по-моему. Гори, ясно. Чтобы не погаса, а ага. у нас подухло. Да, 23 минуты осталось. Стоп, где? А у минуты осталось. Почему одна минута? 2 минуты еще. Почему нет? Это таймер идет, сколько мы уже снимаем. Так когда таймер закончится, все. Нет, не закончится. А все, как-то может поменять это? Не знаю. У нас, короче, здесь немного такие проблемы. Подожди, я в теньке посмотрю. Что тут у нас? Да, я снимаюсь. Федя, снимай. Снимай. Я снимаю. Да, воняет. С тобой хоть на край света костерок. Немного дымка. Много, немного. Дымок делать что-то. Ты сейчас лес спалишь. Нет. Снимай костер. Да что не делайте это без взрослых. Да, мы профессионалы, нам это можно делать. Ну да. Ой, у нас тут какие-то... Максим! Да ничего нет. Короче, ребят, эксперимент выдался удачным. Жалко, что шашлычков нету. Все, я тушу. Так, подожди, я заземлю, ладно? Вот, Макс, а может уже будем заканчивать третью часть? и на этом все, ребят. Всем подписывайтесь, ставьте лайки, всем пока.